потоки энергии будем делать практику. Вам нужно снять с себя металлические украшения, если они на вас есть. Потому что металл закольцовывает энергию и не позволяет энергии проходить свободно по вашему телу. Это часы, очки, кулоны, браслеты, цепочки, кольца. Крестик тоже это металлический, как правило. Снимите на время практики, потом, в общем-то, оденете. Садимся или ложимся, как хотите. Можно сесть, можно лечь. Руки, ноги не перекрещиваем, это важно. Если вы сидите, ноги стоят на полу, руки или на колени можно положить, или рядом с собой, как удобно, но не скрещивая ни руки, ни ноги. Если вы лежите, можете занять позу звезды, да, почувствовать себя звездой. Опять-таки руки, ноги не перекрещиваем. Закрываем глазки. Я думаю, что все уже сняли, кто хотел. Закрываем глаза. И сделаем несколько глубоких, медленных вдохов и выдохов. Давайте все вместе, и потом будете в своем темпе уже. Делаем медленный, спокойный, глубокий вдох. И далее сразу за ним медленный, спокойный, глубокий выдох. И еще медленный, спокойный, глубокий вдох. И медленный, спокойный, глубокий выдох. И дальше в своем темпе продолжайте медленно, глубоко, спокойно дышать. И сейчас мы с вами проведем, как обычно, такой небольшой релакс, расслабимся. С каждым вашим вдохом и выдохом ваше тело расслабляется все больше и больше. И сейчас почувствуйте, как расслабляются пальцы ваших ног, расслабляются ваши ступни, щиколотки, колени. Икры, колени расслабляются. Расслабляются ваши бедра. Расслабляется таз и поднимается вверх волна расслабления. Расслабляется ваша поясница, живот. И все внутренние органы. И волна расслабления поднимается вверх по вашему позвоночнику, расслабляя мышцы вашей спины. И почувствуйте, как расслабляются пальцы ваших рук, расслабляются кисти, ладони, расслабляются запястья, расслабляются предплечья, расслабляются ваши плечи, работа уже идет с вами. Сбросьте груз накопленных вопросов со своих прекрасных плечей. Расслабляется ваша грудь. Расслабляется шея, горло. Расслабляется ваше лицо, сбросьте все маски. И расслабляется кожа под волосами. И все ваше тело расслаблено и будто бы наполнено теплым, жидким золотом. И на вдохе скажите себе: я вдыхаю
спокойствие. Я вдыхаю уверенность, а на выдохе скажите: я выдыхаю сомнения, я выдыхаю тревоги. На вдохе я вдыхаю спокойствие и уверенность, а на выдохе я выдыхаю сомнения и тревоги. Я вдыхаю спокойствие и уверенность. Я выдыхаю сомнения и тревоги. Я вдыхаю спокойствие и уверенность. Я выдыхаю сомнения и тревоги. Я вдыхаю счастье, любовь и здоровье. Я выдыхаю беспокойство и страх. Я вдыхаю здоровье, любовь и счастье. Я выдыхаю беспокойство и страх. Я вдыхаю счастье, любовь и здоровье. И я выдыхаю беспокойство и страх. И сейчас вы можете вдохнуть все, что вам необходимо сейчас, и выдохнуть все, что беспокоит, тревожит. Я полминутки помолчу. Вдыхайте все, что вам необходимо, и выдыхайте все, что вас беспокоит и тревожит. На вдохе я вдыхаю спокойствие и уверенность. Я выдыхаю сомнения и тревоги. Я вдыхаю счастье, любовь и здоровье. Я выдыхаю беспокойство и страх. Я вдыхаю гармонию и изобилие. И выдыхаю обиды и раздражение. Вдыхайте все, что вам необходимо, и выдыхайте то, что больше не нужно, то, что больше не служит. Мы постепенно заканчиваем практику. Пошевелите пальчиками рук, пошевелите пальчиками ног. Потянитесь, как это делает кошка, задремавшая на теплом солнышке. Немножко вот можно телом подвигать, размяться. И открывайте глаза, мои дорогие, вы здесь и сейчас. Дайте, пожалуйста, обратную связь, как у вас все прошло. Поделитесь с нами.